А Оскар чинит одну поломку за другой. Его древняя машина разваливается на ходу. Кажется, ей давно пора на свалку. Но Оскар и его помощники не сдаются. Нужно затянуть покрепче. Детали отваливаются прямо на ходу. На этот раз сломалась подвеска. То есть машина практически потеряла управление. Для ремонта нужна только проволока. Это удержит подвеску? Да. Запчастей все равно.